что нечаянно. Ебать его в рот. Еби его Да, в вот. нос, нахуй, ебаный рот. О, здрасте. Весово, нахуй, правильно. А? Не такие модные в шортах, но, блядь, в шубе. Ты бы еще тулуп нахуй взял. Дровину встретил. Соседнее село на дискотеку, блядь. Ага, блядь, я набираю ее. Плохо. А чем вы собираетесь? Короче, давай еще раз. А где ты вообще по природе? У! Валенок не хватает. Точно, блядь. Так, ребята, слушайте. Подогревом. Даже так? Вентилятор. Еще что? Не холодно? Юль, слышишь? А, Микроволновка, вентилятор, машинка стиральная, там это самое, всё, ну как бы уезжают, это продают. продают. Вентилятор какой? Какой вентилятор?